Коня знаем свое, улятубатыки из-за боя. Промену. И что вы не казали, мы с радостью что в этом зале... В формі всім, отож таким чудовим складом працюємо цілий рік. Ми оча пліта радо попереджаємо, навчаємо, застерігаємо. І ще багато різних справ ми маємо. У школі, у садочку, у родині. Відтяжому дорослому і дитині. остаться сейчас, когда сегодня для команды 16 и 20 -й школы. Мы же должны на сайте показать, кто у нас в этом году победит. Честно говоря, я еще хочу сказать, что когда вы видели ребята, выскочили. Это выскочили у нас сегодня в одно время случилось три неприятности. Поэтому они назад уже как взяли, потому что они выполняют свой профессиональный долг. То, что я выбегала, звонил начальник управления образования Игорь Анатольевич, передала всем привет и говорю, с нас так, как в нашей команде. Я говорю, я растерялась. Нужно областную переходить к нам, в город Мелитополь, и здесь наши команды дадут фору всем остальным. Но раз так получилось по баллам команде гимназии 19 я надеюсь удачи, потому что 1 апреля на территории города Мелитополя будет проходить зональный этап соревнований. К нам приедут Мелитопольский, Приазовский, Васильевский, Селский, Михайловский и районы. Поэтому я думаю, пожелаем удачи, чтобы они Марку города Мелитополя поддержали и по чуть-чуть голосов, знаете, ну всегда, не знаю, как вы, четвертое место, это четвертое, да, обидное, как-то вот так вот. Команда тринадцатая.